Сегодня мы немного опоздали. We were attending a GBC meeting, the Russian GBC meeting. Сегодня было собрание представителей GBC, которые проповедуют в России. And I have to go back to the meeting at 3 o'clock. И мне нужно будет вернуться на собрание к 3 часам. So we'll just give you a short class today. Поэтому сегодня будет короткая лекция. The seminars are all running late. Все семинары задерживаются. So what's our topic? Do you still remember? You've forgotten it. Итак, какая у нас тема? Вы помните еще или уже забыли? What's the topic? Какая тема? Shri Krishna Chaitanya Prabhu Daya Kora More Shri Krishna Chaitanya Prabhu Daya Karamade Dhamma Bhena Kedayalo Yagata Samsare Patita pavana hetu kama bakala Mausama patita prabhu na paite aga Ha ha prabhu nityananda premananda sukhi Ha ha prabhu nityananda premananda sukhi Kripakaro kanakare Ane bolo dhokhi Kripakaro kanakare Ane bolo dhokhi Daya karo Sita Pati Advita Gosai Dharma Sita Kale Pai Chaitanya Nitai
Hatha yoga tejivaha tabolokanatha dhyakado kriyakarya taposhimivata Dhamma Chandra Chandra Madhe Narata Madhata Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Prabhupada, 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 Jai Prabhupada. Hare Gauranita, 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 Jai Gauranita. Vishnupad Paramahansa Prayujagacharya Satara Sada Sri Shiman His Divine Geshe-la Bhe-chanamada Bhakti-vidanda Swami Shri Prabhupada Maharaj Ki Jai Om Vishnupad Paramahansa Prayujagacharya Satara Sada Sri Shiman Divine Geshe-la Bhakti-vidanda Sada Goswami Prabhupada Maharaj Ki Sri Sri Gaur-nithai Ki All glories to the Samudhuri All glories to Samudhuri All glories to Samudhuri All glories to Sri Guru and Shri Guru Om Namo Bhagavate Vasudevaya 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 So we're going to continue with that discussion on Lord Chaitanya's instructions to Rupa and Sanatana. Итак, мы продолжим обсуждать наставления Господа Чайтаньи, Рупи и Санатани. We have yesterday explained to you the six principles of surrender.
Вчера мы описали вам шесть принципов предания Господа. And we also explained Lord Chaitanya's pastimes to you, including yesterday the pastime with Vasudeva Vipra. И мы также описали вам игры Господа Чайтаньи, и вчера мы описывали игру с Васудевой Випрой. So like usual, we'll give you one or two pastimes and some philosophy. И сегодня также, как обычно, мы сначала расскажем несколько игр Господа, а затем будем описывать философию. 500 years ago, at the time Lord Chaitanya was on the planet, there was a king of Orissa called King Prataparudra. 500 лет назад, в то время, когда Господь Чайтанья был на этой планете, жил один царь, которого звали царь Пратапарудра, он был царем Ориссы. He was a great devotee of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Он был великим преданным Господа Чайтаньи Махапрабху. He knew who Chaitanya Mahaprabhu was. Он знал, кем был Господь Чайтанья Махапрабху. The Supreme Personality of Godhead. Он знал, что Господь Чайтанья — это Верховная Личность Бога. So, King Pratapudra had a great desire to see the Lord. И у царя Пратапарудры было великое желание увидеть Господа Чайтанью. But for some reason, but Lord Chaitanya, in order to increase his anxiety, would always refuse to see him. Но Господь Чайтанья для того, чтобы усилить желание царя, постоянно отказывал ему в аудиенции. Even Lord Nityananda pleaded, but still Lord Chaitanya wouldn't see him. Даже Господь Нитянанда просил Господа об этом, но он все равно не соглашался. Lord Chaitanya said, I'm a sannyasi. I can't be the king, one who has to do with money and worldly activities. Господь Чайтанья сказал, я саньяси, я не могу встречаться с царем, который имеет дело с деньгами и женщинами. Actually, the Lord was doing this to increase King Pratapudra's anxiety. На самом деле, Господь Чайтанья делал все это, чтобы усилить желание царя Пратапарудры увидеть его. So the Lord, so the request of Nityananda, first the Lord gave some of his clothing, which was worshipped by King Pratapudra. И по просьбе Господа Нитянанды, Господь Чайтанья сначала отдал свою одежду Пратапарудре, чтобы тот мог поклоняться ей. It was the clothing, but the paraphernalia of the Lord is also respected and worshipable. Эта одежда, как атрибут Господа, как вещь, принадлежащая Господу, также достойна поклонения, как Он сам. Then the Lord agreed to receive his son. Затем Господь согласился принять сына царя Пратапаруды. The son is the representative of the father. Сын считается представителем отца. But then the Lord gave a special benediction at the time of the Rath Yatra. Lord Chaitanya had organized a very big Sankirtan party, which was divided into seven different groups. И затем Господь дал особое благословение царю. Во время Радха-ятры Господа Джаганатхи Господь Чайтанья организовал семь больших групп санкиртаны. Seven groups with two мридангас in each. В каждой группе санкиртаны было по две мриданги. Can you imagine the sankirtan sound? Можете представить себе звук этих киртанов, групп санкиртаны? And Lord Chaitanya, by his mystic powers, he was present in all the seven kirtan groups. И Господь Чайтанья с помощью своей мистической силы присутствовал во всех этих семи группах санкиртана одновременно. He was saying, Hari, Hari, all glories to Lord Jagannath. Он пел Хари, Хари, вся слава Господу Джаганнатхе. But actually, only King Pratapurudra could see that the Lord was present in all seven Sankirtan groups. Но в действительности только царь Пратапарудра видел, что Господь Чайтанья присутствует одновременно во всех семи группах Санкиртаны. Even though initially Lord Chaitanya was not meeting the king, but he gave him the special benediction that he could see him in all seven parties, and he was amazed when he saw that the Lord was simultaneously present in all seven parties. Хотя вначале
Господь Читания отказывался встретиться с царем Пратапарудры, но потом он дал ему особую милость, и царь Пратапарудра видел, что Господь Читания присутствует во всех семи группах киртана, и он был потрясен, увидев это. The other kirtan groups could only see Lord Chaitanya in their group, but King Pratapurudra was able to see the Lord in all the seven groups. Все другие преданные могли видеть Господа Читания только в своей группе, а царь Пратапарудра видел, что Господь Читания присутствует во всех группах киртана. There's one other pastime we'll say, that's the Lord's experience with Amogha. Другая игра, о которой мы хотели бы рассказать сейчас, это то, что случилось между Господом и Амогхой. Amogha was the son-in-law of Sarvabhauma Bhattacharya. Амогха был зятем Сарвабхаумы Бхаттачарьи. And he did not accept the supreme position of Chaitanya Mahaprabhu. И он не соглашался с тем, что Господь Читания — это Верховный Господь. He could not accept Chaitanya Mahaprabhu as God. Он никак не мог согласиться с тем, что Господь Читания — это Бог. So when Lord Chaitanya used to go to any city, he used to be invited for prasad by different householders. И куда бы ни приходил Господь Читания, в любом городе его приглашали на прасад различные домохозяева. So he was invited for prasad by Sarvabhauma Bhattacharya for several days. И однажды его пригласил к себе на прасад в течение нескольких дней, приходил к себе на прасад Сарвабхаума Бхаттачарья. Sarvabhauma Bhattacharya's wife would cook many offerings for the Lord, even though the Lord would eat very little. Жена Сарвабхаумы Бхаттачарья готовила очень много блюд для Господа, несмотря на то, что Господь ел очень немного. Sarvabhauma Bhattacharya knew his son-in-law's mentality. И Сарвабхаума Бхаттачарья знал настроение своего зятя. He was envious of Chaitanya Mahaprabhu's supreme position. Он знал, что тот завидует высшему положению Чайтаньи Махапрабху. So he would stand at the door to make sure that Amogha did not see what was being eaten inside. Поэтому он стоял перед дверью, чтобы, не дай Бог, Амогха не увидел, что там ест Господь Чайтанья. So one day, Lord Sarvabhauma Bhattacharya had to leave the entrance to help his wife in the kitchen. So Amogha came in and saw many items were on the table of Lord Chaitanya. И однажды Сарвабхауме Бхаттачарье пришлось отлучиться, чтобы помочь своей жене на кухне что-то сделать. И в этот момент Амогха заскочил в комнату и увидел, что ел Господь Чайтанья. Он увидел очень много блюд. Amogha started saying, "Look at this sannyasi; he's eating so opulently." И Амогха сказал: "Только полюбуйтесь на этого саньяси; он так ест такую роскошную пищу." So then, Sarvabhauma Bhattacharya chased Amogha out of the house. И Сарвабхаума Бхаттачарья выгнал Амогху из дома; он прогнал его. A little later, Amogha fell sick. Немного погодя Амогха заболел. Very sick. Он очень серьезно заболел. He was on his deathbed. Он уже практически умирал. So Lord Chaitanya went to see him. И Господь Чайтанья пришел к нему. After all, his father-in-law or his was his dear most devotee. В конце концов его, то есть он был родственником его дорогого преданного, поэтому он решил проведать его. So Lord Chaitanya, as soon as he kept his hand on the chest of Amogha, he said, "Amogha, as long as you have envy in the heart, Krishna will not reside over there." И Господь Чайтанья положил руку на грудь Амогхи и сказал: "До тех пор, пока в твоем сердце будет жить зависть, Кришна не поселится там." So as soon as Lord Chaitanya said that, Amogha got up from his bed and he started dancing in ecstasy and apologized at the feet of Lord Chaitanya for his envious attitude. И как только Господь Чайтанья сделал это, как только он сказал это, Амогха поскочил со своей кровати и стал петь петь Хари Кришну и танцевать, и поклонился Господу Чайтанье, попросил у него прощения за свои оскорбления. And then Amogha started beating his cheeks. И Амогха стал бить себя по щекам. He beat his cheeks till the cheeks became swollen. Он бил себя по щекам до тех пор, пока они не вздулись от ударов. Because he was feeling very bad
That he was envious of Chaitanya Mahaprabhu. Потому что он чувствовал себя очень плохо из-за того, что он завидовал Чайтанье Махапрабху. And then Amoga became a great devotee of the Lord then. И после этого Амока стал великим преданным Господа Чайтанья. So Lord Chaitanya transformed millionaires into devotees. Итак, Господь Чайтанья превращал миллионеров в преданных также. Raghunath Das Goswami came from a millionaire's family. Raghunath Das Goswami был сыном миллионера. He transformed intellectuals. Он также делал преданными интеллектуалов. He transformed Mayavadis. Он делал преданными Майявади. Buddhists. Буддистов. Everyone to the path of Vaishnavism. Всех он привлекал на путь вайшнавизма. So we are discussing Chaitanya Mahaprabhu's instructions to Rupa and Sanatan Goswami. Итак, мы обсуждаем наставления Господа Чайтаньи Рупи и Санатани Госвами. We were supposed to have an exam today, isn't it? И сегодня у нас должен быть экзамен, не правда ли? We forgot. Вы, наверное, забыли об этом. Anyway, we are concluding our teachings. We have already concluded teachings to Rupa Goswami, and today we are going to conclude the teachings to Sanatan Goswami. И мы уже закончили обсуждать наставления Господа Чайтаньи Рупи Госвами. Сегодня мы закончим обсуждать наставления Господа Чайтаньи Санатани Госвами. As I said yesterday, today we will discuss the 26 qualities that Lord Chaitanya explained to Sanatan Goswami, which should be developed by every Vaishnava. И, как я уже говорил, сегодня мы будем обсуждать 26 качеств преданного, которые, по словам Господа Чайтаньи, должен развить себе каждый преданный, каждый вайшнав. Even though you have all these qualities, it will not hurt to hear them again. И несмотря на то, что у вас могут быть все эти качества, не помешает еще раз услышать о них. Do all of you have all the 26 qualities? У вас уже у всех есть 26 качеств. Kripalu akrita drova satya sara sama nidosha vadanaya midu suchi akinchana sarvopakarka shanta krishnayaka sharana akama aniha sthira vijayita sadguna mita buk apramata manada amani gambhira karuna maitra kavidaksha moni. So we'll just quickly discuss some of these qualities. Мы вкратце обсудим некоторые из этих качеств. First is Kripalu, which means merciful. Первое качество это Kripalu, что означает милосердный. There are different types of mercy that people can bestow. Существуют разные виды милосердия, которые могут оказывать люди. Just like sometimes a drunkard will ask someone for money to buy liquor, and somebody will give it. He'll say, "Oh, poor man, he doesn't have money to buy beer, so take a dollar." Как иногда какой-нибудь пьяница просит у людей денег на вино или пиво, и какой-то человек может сказать: «О, бедняга, у него даже на пиво денег нет, ну возьми доллар вот». Is that mercy? Это милосердие? Real mercy is giving people knowledge by which they can become free from the cycle of birth and death. Настоящее милосердие – это давать людям знания о том, как они могут освободиться от череды рождений и смертей. So what do devotees do? И что делают преданные? Distribute Krishna consciousness. Они распространяют сознание Кришны. Because unless we take to Krishna consciousness, all our endeavors will be futile. Потому что до тех пор, пока мы не примем сознание Кришны, все наши усилия в жизни будут тщетными, напрасными. You may have 1-0. You may have 100 zeros. They add up to zero. У вас может быть 1-0 или 100 нулей, но они все остаются нулями. Правда? So unless you add one, the zeros mean nothing. До тех пор, пока вы не приставите перед нулями единицу, все эти нули будут бесполезными. Они будут ничего не будут означать. So real mercy means to get people to understand how to get out of the bodily concept of life. И истинное милосердие – это помочь людям понять, как можно освободиться от телесных представлений о жизни. And that is through the medium of preaching.
И это можно сделать с помощью проповеди. Book distribution. С помощью распространения книг. That's why this is the highest service one can engage in. Поэтому это самое высшее служение, которое может выполнять человек. Distributing these transcendental books of Prabhupada. Распространять эти трансцендентные книги Шрилы Прабхупады. These are like bombs. Они подобны бомбам. But they explode and destroy the material ambitions. Когда они взрываются, они разрушают ваши материальные желания. Then humble, akrita droha. Затем следующее качество смирения, akrita droha. We've all heard about the importance of humility. Мы все слышали о важности смирения. So we can cultivate humility by offering respects to all Vaishnavas. Мы можем развивать в себе смирение, выражая почтение всем Вайшнавам. Very often devotees want to know how to cultivate humility. Очень часто преданные хотят знать, как развить смирение. Do you want to know that also? Вы тоже хотите это узнать? Offer respects to all Vaishnavas. Выражайте почтение всем Вайшнавам. Look at the good qualities in all Vaishnavas. Смотрите только на хорошие качества во всех вайшнавах. Vaishnava has done something nice, appreciate it. Если вайшнавы делают что-то хорошее, вы должны как-то прославить их за это, оценить это. Feel the need to take guidance from spiritual master and advanced Vaishnavas. Также необходимо чувствовать потребность получать наставления от духовного учителя и других вайшнавов. These simple guidelines will help you to be humble. И вот эти вот простые принципы помогут вам оставаться смиренным. In the Bhagavatam, there's an example given that just like with the weight of the when the fruits are ripe, it pulls the branches down, and when the fruits are raw, the branches shoot up. В Бхагаватам приводится пример, что когда плоды на каком-то дереве созревают, под весом этих плодов дерево пригибается к земле, ветви пригибаются к земле. Но когда плоды еще не зрелые, то эти ветви торчат в небо. So similarly, as you advance spiritually, you tend to become more and more humble. И подобным образом, когда вы продвигаетесь духовно, у вас развивается смирение, вы становитесь все более и более смиренными. Sanatan Goswami was walking in Jagannath Puri. Санатана Госвами шел однажды по Джаганатхапури. On the hot sand. Он шел по горячему песку. Why? Почему? He was worried that if he walked in the shady area, his contaminated body may touch somebody else's body. Потому что он думал, что если он пойдет в такой в месте, где есть тень, то он может задеть кого-то и своим оскверненным телом осквернить кого-то. So we should understand that humility is an ornament for a devotee. И мы должны понять, что смирение это украшение преданного. Satyasara. Satyasara means being truthful. Satyasara означает правдивость, честность. So devotee is truthful. Преданный правдив. You've heard this before? Вы уже слышали это раньше? Truthfulness is one of the four essential ingredients of religion. Правдивость это одна из четырех составляющих религии. Beginning of truthfulness is being truthful to the teachings of Lord Sri Krishna. И правдивость начинается с того, что человек честно принимает наставления Господа Шри Кришны. Extension is being truthful to the instructions of the spiritual master. Также необходимо быть другое проявление этого качества это то, что необходимо честно следовать наставлениям духовного учителя. Being truthful in our dealings. И быть честными в отношениях с преданными. Why did Prabhupada call Bhagavad Gita как она есть? Почему Прабхупада назвал Бхагавад Гиту как она есть? Почему? Что знает? Why did Prabhupada call Bhagavad Gita как она есть? Почему Прабхупада назвал свою книгу Бхагавад Гита как она есть? Yes. Yes. He presented Krishna's teachings without any distortion. Потому что он представил учение Кришны без всяких искажений. So that is truthfulness.
И это честность, правдивость. You don't take Krishna's teachings and then twist it. Не нужно принимать учение Кришны и затем брать учение Кришны и затем искажать его. Then sama. Затем сама. Sama means equal. Сама означает равное отношение. So a devotee doesn't divide society into friends and enemies. Преданный не делит людей на друзей и врагов. Prahlad Maharaj's father wanted Prahlad to be trained up in diplomacy. Отец Прохлады Махараджа хотел, чтобы тот изучил дипломатию. Prahlad said, "I'm not interested in this." И Прохлад сказал, меня это не интересует. For me, everyone is my friend. А у меня, для меня все друзья. So devotee is equal to all. И это означает, что преданный равно относится ко всем. The dosha, faultless. Нирдоша означает то, что у него нет недостатков. Faultless doesn't mean he doesn't make any mistakes. Faultless means that he doesn't make any mistakes in neglecting the philosophy of life. Отсутствие недостатков не означает, что он никогда не допускает никаких ошибок. Это означает, что он никогда не делает ошибок в том, что касается философии жизни, цели жизни. Then a devotee is Vadanaya, magnanimous. Затем преданный великодушен. Who is the most magnanimous? Кто является самым великодушным из всех воплощений, которые когда-либо являлись? Why? Почему? Why? Почему? He freely distributed this love of God. Он свободно раздавал любовь к Богу. Just like the clouds, they pour water without discrimination. Подобно облакам, которые проливают дожди, не разбираясь. So Lord Chaitanya freely distributed the process of love of God. Точно так же Господь Чайтанья свободно раздавал любовь к Богу всем. Without considering who was fit and who was unfit. Не принимая во внимание, кто достоин этого, а кто нет. It is bhajan that we sing. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Daya Koramore. What do we say? Pati pavan hetu thava avatara. Lord Chaitanya appeared in order to reclaim the most fallen people of Kali Yuga. В этом баджане, который мы пели сегодня, есть слова «Патита павана хету тава аватара». Это значит, что Господь Чайтанья явился для того, чтобы призвать к Богу все падшие души, чтобы спасти их. So following in the footsteps of Chaitanya Mahaprabhu, we devotees also have to endeavor in the mood of magnanimity. И следуя примеру Господа Чайтанья Махапрабху, мы также должны проявлять то сострадание, великодушие и распространять это знание. We should also be magnanimous. Мы также должны быть великодушными. But we believe in real magnanimity, real charity. Но мы верим только в истинное великодушие, в истинную благотворительность. Just see how magnanimous Srila Prabhupada was. Вот, как, например, мы знаем, насколько великодушен был Шрила Прабхупада. Even when Srila Prabhupada wasn't physically well, he would not stop preaching and translation. Даже когда Прабхупада чувствовал себя неважно, он не переставал проповедовать и переводить книги. He would go on translating and preaching. Он продолжал проповедовать и переводить книги. Even if he was advised, when he was advised to take rest, he did not take rest. Даже когда ему давали совет отдохнуть, он никогда не отдыхал. He went to America at the old age of 70. Он поехал в Америку в возрасте 70 лет. All alone, with no money and no contacts. Он поехал туда один, без денег и без каких-либо связей. Just depending on Krishna. Просто полагаясь на Кришну. So, devotee is magnanimous. Итак, преданный великодушный. And forgiving. I discussed this point the other day. И мы обсуждали уже, что преданный прощает всех. Then another quality, we're not going to discuss all, we're just discussing some. Another quality is suci, which means clean. И другое качество, мы не сможем обсудить все качества, но мы обсудим некоторые из них. Это шучи, что означает чистоплотность. So suci means clean, internal cleanliness and external cleanliness. И это означает чистоту
внутреннюю чистоту и внешнюю чистоту. External cleanliness is important, and so is internal cleanliness. Внешняя чистота важна, и также важна внутренняя чистота. Internal cleanliness means cleansing of the heart. А внутренняя чистота означает очищение сердца. And how is that possible? И как это можно сделать? What does Chaitanya Mahaprabhu say in the first line of this Shikshashtaka? Что говорит Чайтанья Махапрабху в первой строке Шикшаштаки? Chaita Darpan Marjanam. This cleansing of the heart is possible by the chanting of the holy name. Он говорит, что очищение сердца возможно благодаря повторению святого имени Господа. Then there must be external cleanliness. Также должна быть внешняя чистота. An external cleanliness is possible by keeping our temples clean. И этого возможно добиться, если мы будем поддерживать свои храмы в чистоте. And keeping the deity worship standard very clean. Поддерживать на высоком уровне стандарты поклонения божествам, чтобы все было очень чисто при поклонении божествам. So both are important, external and internal. И важна и внешняя, и внутренняя чистота. When Prabhupada would go to any temple, he would see what is the standard of cleanliness. Когда бы Прабхупада не приезжал в какой-нибудь храм, он прежде всего осмотрел, насколько чистый храм, насколько он чист. So both external and internal cleanliness are important. Поэтому очень важны и внутренняя, и внешняя чистота. In the Hari Bhakti Vilas, there is a detailed explanation of the meaning of the Hare Krishna Maha Mantra, each of the syllables of the Hare Krishna Maha Mantra. В Hari Bhakti Vilas дается подробное объяснение каждого слова Hare Krishna Maha Mantra. Would you like to hear that? Хотите услышать это? There are 16 words. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So Hari Bhakti Vilas explains this as follows. В Hare Krishna Mahamantra 16 слов, и Hari Bhakti Vilas описывает их следующим образом. First is Hare, which is an address to O Radharani, the internal energy of the Lord. Первое — это Харе, это обращение к Шримати Радхарани, внутренней энергии Господа. Meaning it says, it's a prayer, O Radharani, please attract my mind and free me from this material entanglement. Первое слово Харе означает: О Радхарани, пожалуйста, привлеки мой ум и освободи его от материальной запутанности. What's the next word? Какое следующее слово Махамантры? So the meaning is, O Krishna, please attract my mind. Это означает: О Кришна, пожалуйста, привлеки мой ум. Then it's Hare again. Затем снова Харе. It's an address to Radharani, to please attract my heart by showing me your sweetness. Это слово означает тоже обращение к Радхарани, что значит: пожалуйста, привлеки мое сердце, явив мне свою сладость. Then the next word is again Krishna. Затем следующее слово — это Кришна. Which is, O Krishna, please purify my mind by giving me knowledge how to worship you. Это значит: О Кришна, пожалуйста, очисти мой ум, дав мне знание о том, как поклоняться тебе. Via your devotee. Через своего преданного. We worship Krishna through the medium of his devotee. Мы поклоняемся Кришне через посредство его преданного. Then the next Krishna is again an address to Lord Shri Krishna. Следующее слово Кришна — это снова обращение к Господу Шри Кришне. Please give me the qualities to appreciate, the steadiness to appreciate name, qualities and pastimes. Пожалуйста, позволь мне оценить по достоинству твои качества, формы и игры. Then the next Krishna is again a prayer. Please give me a taste for serving you. Затем следующее имя Кришна — это снова обращение к Господу Кришне: пожалуйста, дай мне вкус к служению тебе.
Hare is an address to Radharani. Prayer, please make me qualified to serve you. Hare – это обращение к Шримати Радхарани. Пожалуйста, сделай меня достойным служить Тебе. And next Hare is again a prayer to Radharani. Please instruct me. How can I serve you? Следующая Харе – это опять молитва Радхарани. Пожалуйста, наставь меня, как мне можно служить Тебе. Next Харе is again an address to Srimati Radharani. Следующая Харе – это опять обращение к Шримати Радхарани. Please give me the capacity to understand your transcendental pastimes. Пожалуйста, дай мне способность понять твои трансцендентные игры. Again, next Rama is an address to the Lord. Следующее слово Рама – это обращение к Господу. Please give me the capacity to understand your transcendental pastimes. Пожалуйста, дай мне способность постичь твои трансцендентные игры. Next Hare is an address to Srimati Radharani. Please reveal to me your transcendental pastimes with Krishna. Следующее Харе – это обращение к Шримати Радхарани. Пожалуйста, дай мне способность понять твои игры с Кришной. The next Rama has the same meaning. Please reveal to me your transcendental pastimes with Srimati Radharani. Затем Рама означает, пожалуйста, яви мне способность понять свои игры со Шримати Радхарани. And Rama, it means, O Lord, please engage me in remembering your transcendental pastimes. Затем Рама означает, О Господь, пожалуйста, займи меня... Займи меня тем, чтобы я помнил твои трансцендентные игры. Next Rama is, please make me qualified to engage in your service. Затем Рама опять, пожалуйста, сделай меня достойным служить тебе. Next Hare Hare is an address to Srimati Radharani. Please, I beg you, please be pleased with my service. И потом Hare Hare означает, О Шримати Радхарани, пожалуйста, будь довольна моим служением. So this is just a summary explanation of Hari Bhakti Vilas, from the Hari Bhakti Vilas about the breakup of the meaning of the Hare Krishna mantra. Это вкратце объяснение из Хари Бхакти Вилас к каждому слову Хари Кришна мантры. So Chaitanya Mahaprabhu said, Suchi, this cleanliness is very important for a transcendentalist. И Чайтанья Махапрабху сказал, Шучи, чистоплотность очень важное качество трансценденталиста. Then akinchana, without material possession. Затем akinchana, что означает лишённый материальной собственности. This doesn't mean that you can't have material possessions. Это не означает, что у вас не должно быть материальной собственности. It means if you have material possessions, use them in service to the Lord. Это значит, что если у вас есть материальная собственность, используйте её в служении Господу. A devotee can use everything in service of the Lord. Преданный может использовать все в служении Господу. We don't believe in artificial renunciation. Мы не придерживаемся принципа искусственного отречения от всего. Our philosophy is the process of yukta vairagya. Наша философия это yukta vairagya, which is genuine renunciation. Это подлинная отрешенность. Amongst our acharyas. Bhakti Siddhanta Ji was the first acharya who used an automobile. Среди наших ачарьев Бхакти Сиддханта Сарасвати был первым ачарьей, который сел в автомобиль. And Prabhupada was the first acharya who used aeroplanes. А Прабхупада был первым ачарьей, который стал летать на самолетах. So, yukta vairagya, it says akinchana without material possessions, what that really means is a devotee understands that all material possessions, facilities should be used in service of the Lord. И вот это качество акинчана, не отсутствие материальной собственности, означает, что преданный использует все в служении Господу. Он понимает, что все должно использоваться в служении Господу. Sarva uparaka means working for the welfare of others. Sarva uparaka означает то, что он действует во благо всех людей. How can you work for the welfare of others? Как вы можете действовать во благо всех людей? How? By
by giving them Krishna consciousness. Давая людям сознание Кришны. When you have a boil with pus inside, you don't blow the boil, but you press the boil and get the pus out. Если у вас какой-то нарыв, гнойный нарыв, вы не будете просто дуть на него, вы должны выдавить его и избавиться от него. Then Shanta means peaceful. Затем Шанта это означает умиротворенный. Why is it that we are not peaceful? Почему мы не умиротворенные? Because of the conflict in the mind between material desires and spiritual desires. Потому что у нас в уме происходит конфликт между материальными желаниями и духовными желаниями. But if we become single-pointed, as we were explaining the other day, then you will become peaceful. Но если, как мы уже объясняли на предыдущих лекциях, мы станем целеустремленными и будем стремиться только к одной цели, то мы сможем обрести спокойствие и умиротворение. So those devotees who are single-pointed in realizing the spiritual mission of life are peaceful. И те преданные, которые целеустремленно стремятся к достижению цели жизни, духовной цели жизни, очень спокойны и умиротворены. They're happy in any condition of life. Они счастливы в любой ситуации. Otherwise, maturely, doesn't matter how much you may realize, you're always unhappy. А в материальном мире, независимо, если вы в материальном сознании, то независимо от того, сколько у вас есть материальных вещей, вы никогда не будете счастливы. Then Krishnaika Sharana, exclusively surrendered to Krishna. Krishnaika Sharana, это означает, что преданный полностью предается Кришне. Now we have the choice of even surrendering to the demigods. We take exclusive shelter of Krishna. Хотя у нас есть возможность предаться полубогам и еще кому-то, но преданный предается только Кришне и никому больше. Yesterday we were explaining Chaitanya Mahaprabhu instructing Sanatana Goswami about the six principles of Sharanagati. Вчера мы обсуждали, как Господь Чайтанья описывает Санатане Госвами шесть принципов Шаранагати. Do you still remember them? Вы помните еще эти принципы? One of them was Krishnaika Sharana. Один из них был как раз вот Krishnaika Sharana. To understand that Krishna is your only protector and maintainer. Понять, что Кришна является вашим единственным покровителем, защитником. Therefore, we exclusively surrender to the Lord. Поэтому мы предаемся только Господу. We worship the Lord, sing His glories. Мы поклоняемся Господу, воспеваем Его славу. And preach His glories. И проповедуем Его славу. In the Bhagavad Gita 18th chapter, Krishna says, "Do four things, and I guarantee you, you will come back to me." В 18 главе Бхагавад Гиты Кришна говорит: делайте четыре вещи, и я гарантирую вам, что вы вернетесь ко мне, придете ко мне. He says, one, think of me. Первое это думать обо мне. Manmana, think of me. Манмана означает думай обо мне. Then madbhakto, become my devotee. Затем madbhakto, стань моим преданным. Then worship me. Затем поклоняйся мне. Then offer homage to me. И выражай мне свое почтение. And I guarantee you that you will come back to me. И я гарантирую тебе, что ты вернешься ко мне. So Krishnaika Sharana is to do these four things that Krishna says in the Bhagavad Gita. И Кришнайка Шарана означает, что необходимо делать вот эти четыре вещи, о которых говорил Кришна в Бхагавад Гите. And as you execute the process of devotional service, you get the strength to do it. И по мере того, как мы выполняем преданное служение, мы обретаем силу, необходимую для того, чтобы делать все это. Akama means desireless. Затем akama. Akama означает отсутствие желаний. So what does this mean? A devotee doesn't have any desires? И значит ли это, что у преданного нет никаких желаний? He does have desires. Нет, у преданного есть желания. So desirelessness in spiritual life means that your desires are consistent with the Lord's desires. Отсутствие желаний
В духовном смысле означает, что ваши желания не отличны от желаний Господа, они полностью в связи с желаниями Господа. Chaitanya Mahaprabhu wanted the holy name to be spread to every town and village of the world. Chaitanya Mahaprabhu хотел, чтобы святое имя распространилось в каждом городе и деревне этого мира. So when the devotees manifest the same desire and work to fulfill that desire, that is a karma. И когда преданные имеют такое же желание и действуют для того, чтобы осуществить это желание, это и есть проявление акамы, отсутствия желаний. Desirelessness should not be misinterpreted. Поэтому не нужно понимать превратно это понятие отсутствия желания. It doesn't mean that you have no desires. Это не значит, что у вас нет никаких желаний. It means your desires are consistent with Krishna's desires as represented by the spiritual master. Это значит, что ваши желания соответствуют желаниям Кришны и соответствуют желаниям Кришны, как вы узнаете о них через духовного учителя. Another quality is sthira, fixed. Другое качество это sthira, твердый, утвержденный. How do you become fixed on the devotional path? Как стать твердым на духовном пути? This we explained a few days ago. To the process of bhajana kriya. Это мы описывали несколько дней назад. Это можно сделать с помощью bhajana kriya. By regularly executing bhajana kriya, you can become sthira. А регулярно выполняя bhajana kriya, можно стать sthirой, то есть утвержденным в духовной практике. This is very important. And when you become fixed, then you're single-pointed. И когда вы станете таким утвержденным, твердым, то вы станете целеустремленным, и вы будете стремиться только к одному. Vijita Satguna. It means completely controlling the anarthas. Vijita Satguna означает, что преданный обуздал все свои анархи. These anarthas are a stumbling block on the path back to Godhead. Эти анархи являются камнем преткновения на пути обратно к Богу. And these anarthas can only be overcome by one weapon. И все эти анархи можно разрушить только одним оружием. So we should never compromise on the process of bhajana kriya. Поэтому мы никогда не должны избегать этого процесса bhajana kriya, идти на компромисс в том, что касается этого процесса bhajana kriya. Vijita Satguna, completely controlling the six bad qualities. Итак, last time greed, etc. Till three o'clock. Okay. Completely controlling the bad qualities. То есть это качество означает, что преданный подчинил себе все эти шесть дурных качеств. Mitabhuk means eating only as much as required. Mitabhuk означает, что преданный ест ровно столько, сколько нужно, сколько требуется. That would be good news for the cooks if you stop overeating. Если бы вы перестали переедать, это бы очень понравилось поварам. Generally, we all tend to overeat. Обычно у нас есть склонность есть больше, чем нужно. Prasadam is nice here. Здесь просад хороший на фестивале. So, eat only as much as required. Поэтому ешьте ровно столько, сколько вам требуется. The Vedic formula is fill half your hunger with foodstuff, 25% with water, and balance with air. Ведическая формула такова. Свой голод нужно утолять на 50% пищей, на 25% водой и на 1/4, то есть на 25% воздухом. Manada, respectful. Manada означает почтительный. As we said, the devotee offers respects to everyone. Как мы уже говорили, преданный выражает почтение всем и всем вайшнавам. And even if we have to speak the truth, we always speak the truth. But you present the truth in a palatable manner. И преданные всегда говорят истину, но даже если вы говорите истину, вы должны говорить это приятным образом. If you present the truth in a palatable manner, there's a good chance people will accept it. And even if they don't accept it, they'll remember you as somebody who was a gentleman. Если вы будете говорить истину приятным образом, то даже если люди не смогут
принять ее, им это понравится, или, по крайней мере, они будут помнить о вас как о порядочном человеке, воспитанном. Another quality is mouni, silent. И другое качество — это мауни, молчаливость. Silent doesn't mean you don't speak. Это не означает, что вы не говорите. Jet Bharat in the fifth canto was pretending as if he was deaf and dumb. Jet Bharat в пятой песне, то есть это описывается в пятой песне, он притворялся глухонемым. But when the opportunity to preach came, he spoke like a lion. Но когда у него появилась возможность проповедовать, он говорил как лев. So silence means avoid nonsense talk or prajalpa. И молчание означает, что нужно избегать бесполезных пустых разговоров, которые называются праджалпы. So these are some of the qualities that Chaitanya Mahaprabhu mentioned to Sanatana Goswami. И вот это некоторые из тех качеств, которые Господь Чайтанья описывает Санатане Госвами. The good news today is that prasadam is on time. Хорошая новость сегодня — это то, что просад вовремя сегодня. So what does this mean to you and me? И что же это означает для нас с вами? We have to end the lecture on time. Нам тоже вовремя нужно будет закончить лекцию. When prasadam is late, we go overboard. Когда просад поздно привозят, то мы также лекцию позже заканчиваем. So today it's on time. Но сегодня просад вовремя. So with these explanations, we are concluding our summary presentation of Lord Chaitanya's teachings to Rupa and Sanatana Goswami, because today is the last day, at least, of our seminar. И вот этим объяснением качеств мы заканчиваем объяснение наставления Господа Чайтаньи Рупи и Санатаны Госвами, потому что сегодня последний день, по крайней мере, нашего семинара. Just to summarize for all of you, we started with a presentation of Lord Chaitanya's childhood pastimes. Чтобы подвести итог нашему семинару, мы начали его с описания детских игр Господа Чайтаньи. And Lord Chaitanya's explanation to Rupa Goswami about the measurement of the living entity. И описание наставлений Господа Чайтаньи Рупи Госвами о размере живого существа. And how the living entity is transmigrating from one planet to another, one species to another. И того, каким образом живое существо перемещается из одной формы жизни в другую, с одной планеты на другую. We continued with Lord Chaitanya's pastimes and with Lord's instructions to Rupa Goswami. Затем мы продолжили описание игр Господа и наставление его Рупи Госвами. And last 2 days we discussed the Lord's past instructions to Sanatana Goswami. И последние 2 дня мы описывали наставление Господа Чайтаньи Санатаны Госвами. These are found in the Madhya Lila section, chapters 19 to 22 of the Chaitanya Charitamrita. Они описываются в Мадхья Лиле, Чайтанья Чаритамрите, в главах с 19 по 22. Meditate on these pastimes. Медитируйте на эти игры. Meditate on these instructions. Медитируйте на эти наставления. Many of the preaching points that we use in our preaching were originally given by Lord Chaitanya to Rupa and Sanatana. Многие из тех вещей, которые мы говорим во время проповеди, это те наставления, которые изначально дал Господь Чайтанья Рупе и Санатане Госвами. So now that you've heard it, please meditate on it. И теперь вы услышали это, пожалуйста, медитируйте об этом. And preach. И проповедуйте это. Hare Krishna. Sorry, there isn't much time. I'll take on a few questions. У нас осталось немного времени, поэтому мы сможем ответить только на несколько вопросов. And I have to go back to the Russian GBC meeting at 3 o'clock. И в 3 часа я должен пойти на заседание GBC. Русский GBC meeting. Это заседание GBC по России. И также будет даршан 6 до 9. 6 to 9 tonight. Okay. Yes. Сегодня вечером. Sanatana Goswami was well versed in the scriptures. Why he started to ask Lord Chaitanya about this, the very simple things?
Who am I? Ruth, keep pushing the cake, you have to go fast, fast. Why he was not asking about more confidential? Okay. Санатна Госвами был сведущ в писаниях. Почему он начал задавать вопросы Господу Чайтанье самых азов? Я не тело, положение дживы и так далее. Это все ему было хорошо известно. Он мог бы задать вопросы на более сокровенные темы. Очень хороший вопрос. It's a good question because it has an important message for you and me. Это важный вопрос, потому что это с этим связано очень важное понимание для нас с вами. Lord Sanatana Goswami had so much knowledge, but he's trying to understand the basics. Санатана Госвами обладал обширными познаниями, но он задавал вопрос о самых азах. So we also should be interested in the subject matters that Sanatana Goswami was interested in. Мы тоже, нас тоже должны интересовать темы, которые интересовали Санатана Госвами. Follow his example. Мы должны последовать его примеру. Sanatana Goswami didn't ask about Krishna's confidential pastimes with Radharani. Санатана Госвами не стал спрашивать о сокровенных играх Господа Кришны со Шримати Радхарани. Okay. Санатана Госвами показал пример, поэтому он не стал спрашивать о самых сокровенных вопросах сразу. And through these questions, Lord Chaitanya got an opportunity to present the philosophy. И благодаря его вопросам Господь Чайтанья представил философию. Just like Arjuna, he became ignorant, and it gave Krishna the opportunity to preach the Bhagavad Gita. Это подобно тому, как Арджуна впал в иллюзию, и это позволило Кришне рассказать Бхагавад Гиту. Okay. Другие вопросы? Yes, quickly. Please tell how one could avoid overeating. How to avoid overeating? Because we know that stomach can extend, so it is very difficult to count 50%. Anyway, don't overeat. Ну, так или иначе, не переедайте. And even if you want to overeat, overeat only prasad. Но даже если вам так уж хочется есть больше, чем нужно, то ешьте только Кришна прасад. Big concession. Это вот такое большое послабление дается. Когда вы хотите есть, только есть Кришна прасад. Okay. More questions quickly. Еще другие вопросы. But no questions. Yes. Another quality of devotee is thankfulness, which is called, Thankfulness. Yes. So what's the question? А в чем вопрос? What? Он не понимает ваш вопрос. To which quality of devotee is thankfulness belong? То есть благодарность такого отдельного качества не описывает Писание. Being respectful is a quality. Вот почтительность — это качество, которое описывается в Писании. Being humble is a quality. И смирение — это также качество, которое описывается. So with reference to that, I said how you can be humble. И вот поэтому я описывал, говорил о том, что говорится о смирении. Offer respects to everyone. Нужно выражать почтение всем. Be grateful for the help given by others. И быть благодарным за помощь, которую оказывают другие. Look at the good qualities in everyone. Видеть только хорошие качества в каждом. Yes? Еще вопросы? Yes. Можно узнать о планах Гуру Махараджа после фестиваля? Can they know your plans after the festival? My plan after the festival
I'm leaving tonight for Delhi, Vrindavan. Мой план после фестиваля такой, что сегодня вечером я уезжаю в Дели, во Вриндаван. Then I'll come back on August 18th to Moscow, Krishna willing. И затем, если Кришна позволит, я приеду в Москву 18 августа. For Vyaspuja. На Весапуджу. And after that, I will go on a tour. After that, I'll go the tour of your country, Ukraine, Latvia, from August 22nd to for 1 month. И после этого, с 22 августа, в течение месяца я буду ездить по вашей стране, поеду на Украину, Латвию и так далее. Is this a new experience for all of you? What? This rain? Вот этот дождь, это такое необычное для вас что-то или обычное? Обычно, редко. Now in Bombay, it's the rainy season. В Бомбее сейчас сезон дождей. So, каждый день как сегодня. И там каждый день такие дожди. In the rainy season, every day is like this. В сезон дождей каждый день такой дождь сильный. So we are used to it. Так что мы уже к этому привыкли. So I want to thank all you devotees. Я хочу поблагодарить всех вас. I hope you have benefited from this seminar. Я надеюсь, что вы получили какое-то благо от этого семинара. I hope you will always meditate on these instructions. Я надеюсь, вы всегда будете медитировать на эти наставления. And I hope that you'll be serious in your endeavor to go back to Godhead. И я надеюсь, что вы будете серьезно относиться к тому, чтобы вернуться обратно к Богу. You'll have to excuse me because I have to run back to the GBC meeting. И я уже должен идти на собрание GBC, так что простите меня. I was going to cancel the seminars today. Я собирался даже отменить семинар сегодня. But then I said, your devotees are so sincere. Но потом я подумал, что вы преданные такие искренние все. I said I must go. Поэтому я должен обязательно пойти. I think there's some prasad for all of you. И вот для вас есть прасад.